Красноярском стоит аккорд от Ясногорской в сторону Профсоюзной. Останови движение там. Принял, в сторону Профсоюзной, черный аккорд идет, не остановка, по Новоясневскому. Как принял, останови движение перед Профсоюзной, Новоясневском. Включи от сирены, включи сирену. В обратную сторону по Новоясневскому пошел, вот профы развернулся, пошел в обратную сторону. 958 цифровой черный аккорд в новом кузове. Кто в Ясневе находится? Николай 958, Харитон Ульяна 199. 106, запиши номер. Николай 958, Харитон Ульяна 199. Черный аккорд, пробей, что там? Нахуй пробивать, надо экипажи подтягивать. На Голубинскую повернул аккорд. На Голубинскую. В сторону Адоевского. Очень скользко. Нарушает ПДД, встречка. Давай, давай, ёб твою мать. 38, закрой движение, может. И еще на Ясногорскую может уйти кто-нибудь, Новоясненский, Ясногорская, кстати. На Вильнюсскую, на Вильнюсскую пошел, в сторону Голубинской. Давай, Новоясневский идет, Новоясневский. В сторону Новоясневского идет. По Вильнюсской. По Вильнюсской. Правда идет. Тимур, я тебя прошу. Я успокойся, да-да. Жестко, встречка, бля! На Новоясневский повер! Стрелять по нему надо! Давай, ёпта, ебашь его, бля! Применяем оружие, едем в сторону! До русской подходим! Вышел на Ясногорскую, бля. На Ясногорскую вышел. Давай. Да, обратно идем к Вильнюсской, подходим. Не останавливаться, будем оружие применять. Давай. Давай, давай, можно его сейчас. Да, Ясногорская, Ясногорская, вон он идет. Дошли. Прошли Вильнюсскую, прошли, опять идем в сторону Новоясневского. Сирена.
По Новоясневскому идем в сторону профсоюзной уже. Опять. Развернулись, идем в сторону этой. Опять идем, обратно развернулся на Новоясневском, идем в сторону. Блять, куда? Сука, пидор ебаный. Повернул на Голубинскую опять, на Голубинскую повернул. Пошел в сторону Адоевского. Блять, ну что же это за маяки такие, блядь? Какие маяки? Просто этот конь включи постоянно. Сейчас он направо куда-то уйдет. Он прошел тебя. Идет по Голубинской, сейчас мимо Адоевского идет, мимо Адоевского. В сторону Пикета пошел, в сторону Пикета пошел. Давай его, ебаш.